забыла, а вот открыла. И как ты его собираешься петь? Ну, типа, как есть, вот бумажка, потом бумажка. Так, а видео уже пишет, что ли? Да. О, какой ужас. I'm here. Богеми в синих лесах жил некий Джон по прозванию Чувак. Он наводил на кругу страх, потому что он был волколак. Чувак разогнал всех лосей и крестьян, на части медведя в берлоге порвал, птиц, мышей и лесных обезьян до смерти он запугал. Всех достал! Что за херня? Освободите от монстра меня! Но продолжалось всегда и везде, ночью и днем, летом, зимой, в день любой, в час любой, без перерыва, на небе, земле и воде. Та же херня. Рыцари сотни сражались с ним, толпой приезжали издалека, но чувак оставался непобедим. Он не сдавался никак. А дома Дженни, красотка жена, сто раз целовала за каждый бой. Видно, любила его она. Видно, чувак был крутой. Чувак ругался, что за херня? Рыцарей нету достойных меня. Но продолжалось всегда и везде. Ночью и днем, летом, зимой, в день любой, в час любой, без перерыва, на небе, земле и воде. Даже херня. И вот тут же, а нет, это другой. Джон в погребе жил домовой, лохматый, ушастый, кривой нахал. И стоило Джону из дома уйти, он сразу же к Дженни бежал. А Джон бывал дома раз в 10 дней. И если бы был он чуть-чуть поумней, заметил бы он что-то с Дженни не так. Но видимо, чувак был дурак. Джону было не до жены. Джон решал вопросы войны. Пред ним трепетал в округе любой, но только не домовой. Дженни терзалась, что за херня? Кто из них больше любит меня? Но продолжалось всегда и везде, ночью и днем, летом, зимой, в день любой, в час любой, без перерыва, на небе, земле и воде. Та же херня. И вот у Дженни родился сынок, а чувак как раз с кем-то там воевал. Естественно, сына не замечал, и ребенок в лес убежал. Лет 20 тянулось, все та же херня. Но потом случилась херня. Рыцарь неведомый у ворот волколака на бой зовет. Чувак надел свой рогатый шлем, клыки наточил и взял Моргенштерн. Чувак не видел больших проблем, он был профи в военной херне. Он вышел на бой, врага увидал, и пасть открыл, и на землю упал. Рыцарь в доспехах пред ним стоял, а чувак как тихо хохотал. Чувак хохотал, что за херня? Эта херня вызывает меня. Доспех болтается, как на херне. Это соперник мне. Перед ним стояла херня, нечто ушастое, просто херня, кривое, лохматое, в общем, херная херня, сплошная херня. Чувак хохотал 15 минут,
Потом хохотал 15 часов, потом хохотал 15 суток, издох от разрыва кишок. А рыцарь лохматый, ушастый, кривой, в домик Дженни ворвался, как зверь. Мама, я вернулся домой, папа в погребе, ну окей. Случилась херня, лучи богемии в синих лесах. Нет волколака, исклеен медведь. Лоси вернулись, птицы начали петь. Вот такая херня. Все, я аж вспотела. А как ты хотел? Это ж песня.